Друзья, привет! Сегодня у меня была бессонная ночь. Перед сном я лежал, мечтал и домечтался. Придумал, ни за что не догадайтесь, что придумал, а придумал я отправиться в горно-речную экспедицию. По реке Сим против течения в горы, к Уралу, навстречу приключениям, навстречу ветру. А поплывем в горы мы на суперкатамаране с двигателем от бензопилы. Это бензопила Урал-2. Делать катамаран мы будем из таких 30-литровых бутылей. Нашел на местной помойке. И это очень важная деталь, без которой мы никуда не поплывем. На дне даже что-то есть. Поэтому, если закончится пища, пропитание, вода, можно будет отсюда брать запасы. Плыть будет веселее. Я думаю, здесь на дне класс. Я хочу сделать не просто катамаран, а катамаран-палатку с скрытым верхом, чтобы комфортно можно было находиться внутри. Например, идет дождь, а ты спокойно плывешь, не делаешь никакие привалы. А если же делаешь привал, то внутри можно ночевать, как в палатке. Я думаю, такая идея. Основу каркас мы будем делать из тонкого и легкого профиля. Профиль от сломанной теплицы. Осталось две двери, которые по размеру идеально вписываются в наши габариты. Пока не знаю, как поплыву, один или с кем-то, габариты сделаю с расчетом на 2 человека. Как говорится, шоу Булова.
лодка целиком закончена. Осталась самая сложная часть работы. Это сделать грибной винт и совместить его с бензопилой, с редуктором бензопилы. В нижней части будем тоже использовать редуктор от триммера. Соединять винт мы будем стандарта при помощи вала.
финишной прямой, лодка готова, двигатель установлен, и он чуть-чуть не работает. Карбюратор не докачивает бензин, а свеча не дает искру. Конечно же, с такими поломками мы далеко не уплывем. Занимать ваше время на эти доработки мы не будем. В экспедицию мы поплывем в следующей части. Обязательно подписывайтесь, впереди много интересного. И увидимся в экспедиции. Всем пока!